Спасибо, друзья! Вам аплодисменты! Итак, всем привет. Вот я наконец-то его, доделал. Камин делал по видосу чувака с ютуба, у которого 600 тысяч просмотров. Вот. Сейчас я вам подробнее все расскажу, что, куда и как тут я делал. Вот у нас верхушка. Это получается ступенька из Леруа. Она, в общем, по-моему, метр 10, что ли, или метр 30 где-то. По-моему, да, метр 10, если я не ошибаюсь. И вот тут, короче, 30 или 35 сантиметров. Точно не замерял. Если надо будет кому, напишите, я вам пришлю точный размер, не помню сейчас. Вот. Купил масло, покрыл маслом, короче, в 2 слоя. Внизу и вверху, получается. Ну, переворачивал ее. Вот. Думал сначала без лака делать, а потом все-таки решил и покрыть лаком. Но это уже в самом конце. Лак брал на воде, чтобы в квартире не пахло. А масло, конечно, пахнет, поэтому делать в цеху где-нибудь. Но я в цеху сидел на работе. Кирпич декоративный был. Это подарок тоже был разных видов. Он получился. Но это, в принципе, не так заметно издалека. Вот. Ну и, в принципе, даже своя в этом фишка есть какая-то. Тут прям огромный кирпич в углу. Дальше пошел простой кирпич. А здесь прям вообще тоненький, мягкий. Это брат подарил мне. Вот. Так что использовал, как было, я не покупал его, кирпич. Дальше. Собственно, что... ну да, клеил я его на жидкие гвозди. Жидких гвоздей вот у меня сколько ушло. Но я прям щедро, очень щедро заливал его. Потому что это подарок был надолго для жены. Вот такой. 2 таких ушло у меня. Это у меня были вот такие, короче, тоже гвозди. Самые такие простецкие из фикс прайса были. Это у меня половина была. Они плохие. Как бы не советую их. Вот эти огненные вообще. Ну и последний уже половина у меня ушел. Вот такой. Вот такие, короче, гвозди. Такой клей-монтаж. Вот. Супер сильный. Он, в общем, подходит тоже для гипса. Его у меня осталось где-то половина. Ну, короче, 3 полных тюбика у меня ушло на все это дело. Вот. Но я также этим клеем промазал стыки. Здесь. Вот эти стыки промазал полностью. Вот. Ну и иногда бывает плитка, короче, тонко. Чуть придавил ее. Она хрустнула. Вот, не знаю, видно будет, нет? Сейчас. Вот она, трещина идет. Вот эта трещина, вот она. Я тоже гвозди этими залил. Клеем, короче. Ну, этот угол у меня все равно будет далеко от людских глаз, так сказать. Так что, если что, использовал этот клей, чтобы и эти нюансы устранить. С чего вообще делал? Дерево, собственно, собирал каркасного. На фото это все видите. Это я все загружу, как бы. Так. Вот, сделал пару полок из остатков гипсокартона, одну, вторую. Примерно на одном уровне. А так все крепил гипсокартон, саморезы, шуруповертом. Саморезы брал. И длинные брал. Не помню, какой там размер идет. В общем, вот такие. Вот длина, вот такая у них была. Вот такие саморезы. Вот. Чтобы прям длинные, толстые. Четверки. Вот. Да, четверка. Здесь 4 здесь квадратные. Вот их скреплял, короче, между собой. Длинными саморезами и короткие взял с уголками еще. Вот такие уголки. Вот они. Плохо тут видно. Вот там уголки стоят. Вверх стоял тоже. Крепил столешницу, получается, к каркасу всему на уголки. Чтобы можно было его поднимать. Вот. Все, взял как бы. Вес у него реально килограмм, наверное, 70 получился. Очень как бы много, я считаю. Для того, чтобы его таскать туда-сюда. И для того, чтобы его от кого-то заказать, купить и нести. Поэтому я решил делать это все в квартире сам. Так. Может быть, я рулетку найду? Нет. Ну ладно, потом померю, потом замеры скажу. Что еще добавить? Гипсокартон. Я брал 3 листа, у меня вровень ушли вообще.
3 листа 60 сантиметров на 150. И доски я брал, одна у меня осталась доска, 2-метровая. Брал их, короче, я 4 квадратных брал. Вот, тоже в Леруа. И 6 брал, получается, 4 сантиметра на 2,5. Ну, или там на 3, они плюс-минус. В Леруа тоже. Но там очень много кривых, поэтому я решил, что возьму лучше разных. И те, и другие были кривыми. Виды. Вот она выбирал каких. Но самое главное, 4 взял основных. Я посчитал. Это общий метраж, как бы основной каркас идет. Раз, два, еще одна там 3, 4 получается. Ну и между собой их скрепить. Вот. Так. Такую штуку купили. Плинтус прямой. Тоже вот. Ну, вырезал его здесь, поставил уголки. Внутри смотрится вот так. То есть, ну, под очаг как бы выход там есть. Вот. Сверху можно какой-нибудь фонарь зацепить. Что-нибудь еще. Чтобы был свет. Пока еще не подумал, как это лучше сделать. А сейчас как-то так, в общем. Если кому что нужно, кому интересно, что знаю, подскажу, все делал сам. Первый раз резал гипсокартон, первый раз только вот с деревом. До этого мне приходилось работать, собирать, скручивать рамки. Вот. А гипсокартоном и с плиткой, с клеем, с покраской работал первый раз тоже. Также, да, что еще использовал? Вот такая штука. Это у нас как раз таки лак. Им можно покрывать и кирпичи, и дерево. Шпаклевка, само собой, шпатель. Вот, ну, все это дело там стыки гипсокартона прошпаклевывал. Потом, что еще? Грунтовка покупал. Бутылку купил, тоже недорогую брал. Вот она. Вот такая, короче, грунтовка. Ушло, видите, сколько вообще по фигне. Промазал вообще все полностью. Не только места, где я шпаклевку клал, вот всю полностью, весь гипсокартон. Я как бы на фото, вы видите, что он не весь. У меня проклеен, прошпаклеван. Вот только именно, ну, выравнивал более-менее. Где скосы были, допустим, вот здесь, да, был у меня гипсокартон. Вот так вниз, что он как раз угол, который сгинался. Как говорил, первый раз работал, чего-то не знал, как-то не очень поставил. Может быть, лучше было его перевернуть, но не суть. В общем, я шпаклевкой здесь более-менее выровнял. Все равно кирпичи не по одному клеятся, как бы. В общем, не так это все ужасно получается. Вот наша шпаклевка для заделывания швов. Вот такая была ровно, как раз мне его банки всей хватило. Это у нас краска для потолков белоснежная, но она подошла тоже для того, чтобы потом покрасить по шпаклевке уже и гипсокартон в белый цвет, ну чтобы там, видите, да, чтобы какие-то моменты там не просвечивались, черные или серые там. Здесь, наверное, получше будет видно в стыках, вот, видите, белый там сзади. Решили с женой не брать для заделки швов, затирку. Просто поставили вот как вровень, как вот я посмотрел. У паренька было. Смотрится хорошо, красиво, мне тоже понравилось. Я видел, как под настоящий сделано. Вот. Как под настоящий получается кирпич с затиркой. Ну, мне как-то не очень-то все понравилось. А вот это смотрится по мне очень даже круто. Я, честно скажу, даже не ожидал, что у меня получится сделать так красиво. Ну, мне нравится. Конечно, есть косяки с кирпичами. Как, например, да, вот, ну, не в размер. Не оттуда начал, да, там. Он уже выходит вот здесь. Вот видите, как бы. Он выходит уже здесь. Немного наискось пошел и все. Потом мне пришлось подточить вот этот ряд. Подточить, чтобы он сделал поменьше, чтобы здесь как бы вывести вровень. Чтобы дальше у меня они уже кирпич с кирпичом стыковались. Так, ну, в целом, если брать в рублях, мне камин вышел порядка 7000 рублей. Но у меня была плитка, как я говорил уже. В принципе, можно плитку найти квадрат там по 250, по 300 рублей, такую простую. Вот. Но у меня здесь непростая, все вперемешку. Поэтому в среднем будем брать квадрат рублей, пускай 400. Ну, пусть 1000 еще на плитку, ну, где-то 8000, да, то есть 8000. Но мне это нравится делать, поэтому я в радость занимался.
Если вам удобнее купить его, стоит такой камин на Авито, я смотрел, от 15 тысяч, но там удешевленные материалы какие-то. Вот. Если прям с душой, так сказать, ну где-то, наверное, 20-ку будет стоить портал сам. Вот. Ну и да, немаловажный момент, если вы хотите делать с экраном, вот здесь какой-то экран ставить, то сначала берите экран, ну и замеряйте уже портал под него. Вот. А я знал изначально, что экран я ставить сюда не буду. Вот. Как-то так, ребят. Если что, я на связи, обращайтесь, подскажу, что знаю, чем смогу, помогу. Вот так-то.